Короче, я уже снял воздухан, чтобы было проще показать. Здесь в итоге еще, короче, нашел немного не по теме. Как мне, это лишние провода, которые идут на колодки. Я их потом откину, потому что восстанавливать эту систему, я думаю, нету смысла. Итак, вот он карбюратор. Фиксируйся, Пирбург 2Е. То есть здесь стоит механический. Нажали на педаль, она заскочила. Прогрелась, нажали, там стоит такая зубчатая, она отскакивает, и все, обороты возвращаются. Далее, вот это прогревочный, то есть как идет антифриз, вот сюда. Здесь она нагревается, стоит спираль внутри и такой как шток, а здесь вот стоит спираль, то есть в нее вставляется. В итоге, старая была шток, плохо прогревался, какой-то был самоклепный вот здесь. В итоге была полностью вот эта вот деталь поменена на другую. И стоит более короткая спираль, то есть чтобы быстрее прогревали, были быстрее прогревочные. Вот эта штука поменялась, то есть там были стертые, как они правильно называются, короче, там где заслонка, чтобы она заскакивала, была стерта, то есть не до конца она не соскакивала потом, ее обороты, когда регулируешь, не возвращались. По итогу сделали нормально, заехал на станцию, которой постоянно туда езжу, поставили, отрегулировали на холодную, то есть снимали эти шланги, на улицу выносили, она охладилась, поставили и тогда уже регулировали. Утром же я регулировал, вот там есть, где там, сейчас покажу. Где ты, я бегу за тобою. Сейчас возьму фонарика. Фонарик, вот фонарик. Короче, в итоге, вот как, если видно, вот винт. Сейчас, вот. Как же ее положить-то, а? Так неудобно. Ай, твою мать. Короче, смотрите, вот этим вот винтом. Когда еще приехал домой, машина постояла сутки, и потом я завел, и были малые. Я вот этим винтом, то есть зажимаем, это увеличиваем, откручиваем, уменьшаем, прогревочные. Нажал на педаль газа, посмотрел, что маленькие, подошел, немного подкрутил, было нормально. Вот этот винт на Пирбурге 2Е регулирует холодный пуск. А с этой стороны, где вам так показать, с этой стороны вот стоит винт, вот он, вот отсюда, вот отсюда регулируем холостой ход, то есть больше, меньше, это в зависимости смотрим по работе двигателя. Ну, вроде бы, да, как бы вот так вот, вот такой вот был вопрос. Еще спасибо парням с Drive 2 за то, что, можно сказать, обратили внимание на мою запись в бортовом журнале, что были вопросы, невозможно было выставить COCH, так как на этом карбюраторе стоял, и на прошлом стоял, но не знаю, почему на прошлом возможно было отрегулировать, а здесь нет, может другой воздушный жиклер какой-то там был. Короче, в итоге сказали, мне надо найти, стоял 110-й жиклер, нужно было поставить 100, как любой, 107-й, 105-й. По итогу, спасибо парням, которые прислали, отправили по почте 107,5, 105, но Соликс был. Соликс не подошел, но там он подтраивал, невозможно было отрегулировать. В итоге еще один парень там отписался, я подождал, и он прислал мне 102. Я думал, что будет сильно мало, но в итоге оказалось нормально. Ну да, машина стала тупее намного, но зато выставлена нормально COCH. Машина экономичнее, но она не такая резвая. Я думаю, для такого двигателя это нормально. В этом двигателе уже там и сальник Грэма течет. Сейчас покажу, как она заводится. Моргает аварийка, это
Сигнализация при открытии двери, капота, багажника. Ну вот, пожалуйста. 980. Обороты держит стабильно. Сейчас покажу, почему он стучит. Вот этот сальник, который горямо течет. Распредвала. Смысла, я думаю, менять нету, и как масло то же самое. Полупрогревочный называется. Немного подостыло. Ну что я могу сказать? Ну вот как-то так. Если какие есть вопросы, пишите, спрашивайте. Если забыл что-то, расскажу.